Всем привет! Всем привет! Это снова мы, это Вета. Цангару. Мы тут решили пройти еще одну игрушечку Скрил. Успеваем. Ура! Да, это Игра Дженты. Да, игра Дженты, поезд призрак. Да, стрим ее, потому что она Вроде говорят, небольшая, да. Вот. Ну, Времени у нас немного Да. сегодня. Вот. Ну ладно, давай, без всяких лишних. предисловие. Вы можете получить форт Т любого цвета, при условии, что этот цвет будет черным. Генри Форд. А Джента тонко намекает, я веду вас по рельсам. Никуда вы не денетесь в подводной лодке. Ну, как-то Чух-чух-чух-чух стучат колеса. Туду-туду гудит труба. И поезд мчит людей по рельсам, вот только впереди беда. труба. Труба. Только впереди труба. Мы пьем чаечек с апельсинами и медом. Настроение у нас отличное. Ну Да. что ж, приступим к этой милой игре. Будем обыгречь. Давай. Или сразу Нет, играть? давай об игре тоже посмотрим. Ну и так, как всегда, феи. Автор Аджента, музыка Nine Inch Nails. О, пришел Дима. Отдельное спасибо малышке Ролику за пинки. Фаертону за замечательную фурку. Серому волку. Она всегда, по-моему, Фаертону благодарит за фурку. Да, Серому правильно. волку. Виоле Леклер. Ого, какая Это Виола мама. Леклер. Кто? Мама ее. Мама Виола Леклер. Прикольно. Все картинки с интернета. Назад. Ага. Привет. Привет, Дима. Мы тут это записываем. Мы это. Мы тут Играть. Играть. Ох, как болит голова! Что происходит? Я обнаружил себя сидящим на полу. Слышно было только стук колес. Вокруг же простиралась белесая пелена. Ощупав себя, я вынул из-за пояса кинжал со светящимся лезвием. Хорошо ощупал так. Вынул из себя кинжал. Из-за пояса. А. Кинжал со светящимся лезвием. Что за ерунда? Тебе не уйти, выхода нет. Раздался А? еле слышный шепот. Чего что она замыкает? А тебя не видно. помелькай. Мелькает. Саша периодически на моих стримах Давай. мелькает. Это любимые моменты Евга в наших стримах. Ну вот, а я думала, мы любимые моменты Евы. Нет, оказалось, что нет. Евки, я тебя такого не ожидала. Кто там? Глупо спросил я, пытаюсь хоть что-то понять. Ой, чёрт. Слушай, Осмотреться, чё? что я знаю про эту игру? Я в двух словах. Я читала какие обзоры. Ну, То есть, вот, давай. Есть две вещи. Ага. Первое, надо сохраняться перед битвами. Окей. Второе, тут очень много в описаниях слова, связанных с туманом. Туманный туман, предлагаю считать. Давай. Сделаем эту как ее викторину. Так, первый, белесая пелена, да? Тут нет туманных, я уже посмотрела. Пелена. Осмотреться. Здоровье 88, снаружи кинжал. Защиты нет, символ нет. Вагон номер 1. Погоди. Здесь сохранение, загрузка, кинжал. Взять в О, руки, возьми. осмотреть. Кинжал светится слабым белым светом. Интересно, как? Вроде обычное железо. Возьми кинжал в руки, а то сейчас окажется, что мы будем бить мобов голыми руками. Взять в руки. Ага. Ну, взяли. Так, я огляделся по сторонам. Белесая пелена опять начала таять, открывая обычный вагон поезда с ровными рядами сидячих мест. Люди сидели и лежали в разных позах. Что? Да это трупы! Я попятился от страха и наткнулся на очередное тело. Кажется, это священника. Церковное одеяние, томик Библии. Лежащий рядом явно указывали на его профессию. Давай лутать священника. Лутать Лутаем! Лутаем священника. Лутаем. Я проверил пульс. Священник абсолютно точно был мертв. В его кармане я нашел флакон со святой водой. Откуда он знает, что это святая вода? Может, это просто он попить захотел? Минералка. Любопытно. Ну что? Упс! Простите. Упс! Вы этого не видели. Такие крики. Маленькая техническая Стоп, а неувязка. можно на все это открыть, нет? Нет, что ты делаешь? Кстати, интересно мне, а у нас вообще будет показываться? Я что-то смотрю сейчас и думаю. Ну ладно, будем надеяться, что мы ее покажем. Упс! Вот, ладно. Так, священника облутали? А, подожди, а мы лутай его. Абсолютно точно был мертв. Так. Святая вода. А мы, мне кажется, взяли святую А, воду. А, взяли. Флакон святой воды. 15 15 глотков. Сделать Осмотреть, сделать глотков. Посмотреть. Флакон Флакон святой святой водой очень водой. полезная вещь в данных обстоятельствах. Откуда-то он знает? Ну ладно. Надо сохраниться. Нет? Зачем? Мы же никого не бьем. Знаешь, мне что интересно? Чего? У нас записывается или не записывается? А почему У не меня записывается? стоит. Кто стоит? Как тебе Кого сказать? на что стоит? Кто стоит? А, нет, записывается, давай. У кого на что стоит, это тебе, видимо, виднее. Так, идти второй вагон. Ну, пошли. Призрак. У него здоровье. Надо было сохраниться. Пить надо было воду. Ты понимаешь, это же призрак, надо было выпить воды. А вылить на него никак. Передо мной возник белый силуэт. Вот туманный. Туманные щупальца. Тебе ничто не напоминает туманные щупальца? Потянулись в мою сторону. Паника накрыла меня с головой. Но нет, так просто я не дамся. Произошедший силуэт описывает круг и летит прямо на меня. А Пей давай. воду пей. Да какой вот, давай сохранимся. Что ты
рискуешь. Сейчас сохраниться невозможно. Надо было перед боем сохраняться. Откуда я знал, что будет бой? Ну ладно, это первый бой, ничего. А мы не можем выпить воды? Зачем пить воду-то? Это же... Ну, чтоб- Это хил. А, это хи. Нафига тебе хилиться, да? А я думала, это типа это... Уклониться, пригнуться, ударить кинжал. Описывает круг и летит прямо на меня. Пригнуться, уклониться, уклониться. Я уклоняюсь, и призрак пролетает мимо. И что теперь? Призрак все это описывает круг и летит прямо на меня. Уклониться. Призрачный силуэт вытягивает белесый щупалец, стараясь достать меня ими. Пригнуться. А, нет. Это не Ой, он не 50, мы нас 50. Бей его, бей. ударить кинжалом. Туманное тело. 2. Не убавил. Что 2? У него 60. 2 туман. А, 2 тумана. 2 тумана. Бей его, Надо бей. выпить святой воды. Вот что тебе Давай. сказать. Сделать глоток. 60. Бей его. Потом сдохнем. Ударить. Мы убили его, нет? Кинжал. Гад все равно задел. Туманный гад все равно задел. 30-30, выпей воды, а то у нас кокнут. Ой, водички. Первый бой мы уже выпили 2 глотка. Бей его, бей! Е! Победа. Немного оправившись от перенесенного страха, я решил, что надо двигаться дальше. Давай. Вагон номер 2. Снова трупы. Я помню, как садился в этот поезд, но что произошло и почему я жив, а все мертвы. Нет, по-любому должны быть еще выживший. За окнами по-прежнему ничего не разглядеть, а вот между сиденьями обнаружился привинченный к полу сундук. Закрыт на ключ. А У он нас не нет включал. ключа. Призрак, лутать призрака! Почему нельзя было? Давай сохранимся. Так, да? А почему? Хороший. А? Сохрани. Что ты взяла в руки? Кинжал. А что, нельзя Да. сундук? Не Кинжал. можем его облутать больше. Ну как в первом А вагоне. в первом вагоне что? Тут священник. Ничего, мы его не можем облутать уже. Да, мы уже его лутали. Давай дальше пойдем Сундук, в третий ну, видимо, вагон. пока нельзя. Ключ пока Ключа нет. В третий вагон. Вагон совершенно пуст. Окна здесь прозрачный, за ним в тумане. Третий туман. Да, мелькает Мелькают странно. странные тени, выхода нет. Выхода Снова нет. это зловещий шепот. Выхода нет. Это сплин. Сплин, это Выхода Саша нет. Васильев поет. Идем в четвертый вагон. Зловещий. Четвертый вагон? То есть тут ничего нет, да? Окна грязные, мутные, много трупов. Среди них находится вагон вожатый. Неужели не совсем никто не выжил? Некуда бежать, негде спрятаться. Раздается тоже ледящий душ шепот. Давай вагон вожатого. Да, нет. Вагон вожатого облутаем. Сохранимся, лутаем вагон вожатого. Мертв, как и все. Большой серебряный крест на цепочке. Крест. Надо призраком показывать. Пошли в третий Мы взяли крестом. крест, Крестом. надеюсь? Плюс 10 к защите. Надеюсь. Ой, надеть. Да, кинжал вы взяли, да? Да, взяли. Взять в А руки. почему все время он снимается? Не знаю. Ну, не снимается, видимо. Пошли дальше в пятый вагон. Так, в третий вагон. Подожди, в Мы уже третьем. были. А, в четвертый, в пятый. Пятый. Здесь только 3 трупа, все трое одеты как... Какие троллюки. Ой, какие-то кто рынки это? косплея. Не Прямо знаю. рядом с одним из грязных окон царапаны цифры 2794. Запомни, 2794. Это код какой-то. К сундуку, наверное. 2794. I'll be back. Пошли. 2794, запомни. О, Полтергейст 120, а у нас 70. О, полтергейст, это да, туманная тварь. Опять открыла туманная. пасть. Откуда туманно? Зубы. Туманно, зубастые чудовище открывает реально одни туманы. да. Так, закрыть руками уши, уклониться, ударить. Закрыть руками уши. Зачем? Лишь причинить дискомфорт, но не оглушивание. Набирается Вот, сил. бить его надо, бить. Ударить кинжал. Я уж мякнул. Открывает пасть, издает пронзительный вой. Закрыть руками уши. Давай его Давай, прикончим. бей его. Мы и так его убьем. Тварь несется прямо на меня, клацая зубами. Вот теперь надо прятаться, уклониться. Уклониться. Да. 62-8. Ну давай пока оставим. Издает 60. пронзительный вой. Закрыть руками Закрыть, да. уши. Так, бей его, бей. Убей. Да. Е. Уклониться. Так. Так, ничего, давай. Что он делает? Пронзительный Вой, вой. уши. Уши. Бей его, бей. Бей его, бей, жди. Убьем его. Е. Победа. Фу. Полтергейст нас не Облутать. победил. Облутать надо. Что-то нельзя никого облутать. Что это такое? Почему мобов нельзя Тру- лутать? трубов Это можно. не линейка, почему мобы не лутаются? Мабы не лутается, потому что это не линейка. Осмотреться. Совершенно пустой вагон с мутными окнами. С туманными, я уже прочитала, с туманными окнами. Ага. Пятый вагон, седьмой вагон. Мы пошли. А у нас какой-то сундук там был, ты не У помнишь? нас ключа нет. Вагон по трупу. Давай сохранимся, кстати, мы что-то полтергейст замочили.
В переполненном мусорном контейнере Это что-то ключ полюбас. блестит. Некуда бежать, негде прятаться. Я думаю, что звук от Димы будет отлично у нас на стриме. Ключ, это по-любому ключ. Пойдем, давай ключ облутаем. Интересно, а звук от Димы будет на стриме у нас? Будет. Может быть и шепот, кажется мне из-за стука колес. Блестит. Фольга шоколадной обертки, банки из-под газировки. А это Ключ. что среди мусора? Массивный бронзовый ключ. Ну, взять его надо. Мы, наверное, взяли. Да. Да. Пошли, Пошли в вернемся. сундук. Четвертый это был или? Как? Да что ты, А а? тут, видимо, они рандомно появляются. Мы ходим, а они рандомно появляются. Блин, это нам далеко идти. А можно убежать? Нет. Смотри, у этого тоже должна быть какая-то стратегия. У полтергейста была стратегия. То есть он орет, в это время закрываешь уши, а потом, когда он типа Взмывает вверх и пикирует, стараясь меня задеть. Уклониться? Давай попробуем уклониться. Давай. Уклониться, нифига. Ой. Надо выпить водички, а то у нас чпокнет. Да, стараюсь меня задеть. Ну, давай выпьем водички. Вот. Уклониться, пригнуться, пригнуться. А вот он пролетает над Вот, головой. запоминай. Вытаскивайте. Тут, мне кажется, надо Бей. ударить кинжалом. Да. Да, вот он, да, вот, все. Летит прямо на меня, вот здесь вот уклониться. Ага, Да, отлично. да. Все, я поняла стратегию. Есть. Это похоже, знаешь, на что? У Дескида в его этом эротическом квесте похоже было. Там же тоже была стратегия по бою с тварью. Прямо на меня уклониться. Слушай, ну тут бесконечный уклониться. Вот сейчас бей. Ударить. Есть. Пригнуться. Ой, текстовые бои это огонь, Кирилл конечно. забывает, Кирилл ставит здесь. Вот здесь что, надо уклониться? Уклониться, да. Бей. Всё, убил я его. Все, есть. Кажется, я скоро стану Сохраняй. профи, который мочит призраков легко. Да. Победа. Осмотреться. Нам в Пятый надо, да. Еще дальше надо 27, четвертый. 94. Запомнила? 27, Да, 94. Нам в третий тогда, получается, надо. А во второй? А где сундук-то был? Вот. Вот сундук. Опа, серебристый Вот, плащ. да, нашел странный серебристый плащ. Он с что-то капюшоном. дает. 50 тащить, бери. Надеть. Защита. Сохрани скорее. Сохранится. Все, дальше идем. Идем дальше. Почему в следующий ничего нет? вагон. Нет. Ух ты, еще один серебристый плащ. Бронзовый ключ. Смотри, если нажать сейчас на сундук, серебристый плащ добавлен. Ну, это баг. Бага. Ладно, простите. Ну, пошли тогда дальше, дальше. Третий, четвертый, тень. 180 юпер. Да. Всего, да, 70. Да нас шибет с одного раза. Прозрачный чудовище такой туманный черными когтями. Туман. И тварь из черного тумана. Так, теперь надо понять стратегию. Если мы поймем стратегию, мы его убьем. Выбираем момент для нападения. Выпей водички, а то у нас Смякнуть её, 25. Выпей водички. чтобы напасть. Так, водички. Давай выпьем. Ну, выпьем, сейчас поймем стратегию, потом перезагрузимся. То есть поймем стратегию, потом Да, перезагрузимся. значит, надо. Несется на меня, здесь надо уклониться. Наверное, да. Уклонился, нет? Ну, почти. Немножко Ага. задевает мое плечо. Опять Вот. выставив когти. Несется на Ну-ка, меня. защищаться, если. А чем защищаться-то? Ну, видишь, нет. Лишь слегка смягчивший удар. Растаясь в размерах. Ой, блин. Господи. Уклониться. 20 нет у нас. Чпок, это ну это всё. невозможно. Да. Значит, Ой. защищаться. Да. Плащом, вот Ничего оно не как. причинив. Так, А ладно. тут надо ударить. Короче, я поняла, Давай. какая стратегия. Загружаемся? Давай. Мгм, да. Так, мы же взяли все сундуки, да, взяли. Все, идем дальше. Третий вагон, четвертый, вот она Вот цель. он. Мгм. Давай. Так, тут надо Разрастается. защищаться. Тут надо мочить ее, чпокать. Только она тебя все равно бьет. Подожди. Ты ее чпокнул? Да, я ее чпокнула, но она тебя все равно бьет. Ага. Надо шмякнуть воды. Ну давай шмякнем Вот воду. так вот. Тут надо Защищаться. защищаться. Тут надо уклониться. Тут Чпокнул? надо опять защищаться, но не сильно. Призрачные когти уклониться. Мочить надо. Чпокнули?
Ну, и я чпокнула, она меня чпокнула. Да, Надо это выпить как же мы водички. будем ее мочить-то? Не знаю. Полоснув призрачными когтями. Сейчас Как еще будто раз надо? замы. Ну, надо мочить, да, но я думаю, надо пить, наверное, воды опять. Давай. Я не очень понимаю, тут всего 3 варианта, и... я 90. А у нас 54, а было сколько? Сколько было? 70. Ну, она, видишь, она, походу, бьет в ответ все равно так или иначе. Да, она бьет в ответ все равно. М. Защищаться. Защищаться. Уклониться. Уклониться. Даже когда уклоняешься тут, короче, она все равно тебя бьет. Вот, надо бить ее. 21, 60. Давай-ка выпьем. Сейчас глотнем, не боись. Так. Делать глоток. Ударить кинжалом. Вот. 30. А у нас Всё, 40. хана ей. Немного Паша принесла волну страха, и я решил, что надо двигаться дальше. Сохраняться будем? Ну да, сохранимся. Какая разница-то? Лучше не с края. Осмотреться. Так, вагон вожатого мы облутали? Ага. Да. Пятый Идти в 5-й вагон. Так, 27, 27, 94, да, идти в 94, 6-й вагон. 7-й В 7-й вагон. Опять 7. Отвратительно. Пипец. Что-то как его убивать-то? Мы сейчас все вот сейчас потратим. Да вот я думаю. Убежать хотим. А может, со временем будем плащом защищаться? Не получится? Нет, а что смысл сейчас бить, когда ее будешь? М. Блин, а бьют тоже смачно. Пипец. Я, конечно, тоже ее бью. У нас, чувствую, не хватит воды святой. Да вот. Уклониться. Уклониться. Ой, 11. Сейчас бухну. Ну, что я тебе могу сделать? Убьем, но надо еще пить. Сделать А глоток. там в конце рейд-босс. Дымное, не знаю, мы его, наверное, не убьем. Сколько у нас осталось воды? 6 глотков. Так, защищаться? да, раз вверх, да. По-другому она все равно тебя бьет. Оп. Уклониться. Бить-то убьем. Есть. Так. Что-то блестит, это было, по-моему, да? Ага. Да, это было у нас. Давай сохранимся. Ну, умрем, Сдохнем, умрем. так сдохнем. Да, я тоже так думаю. 8-й пошли. Такая РПГха, скажем так, такая без сюжета, как я поняла, особого какого-то. Ну нет, может быть, в конце мы что-то выясним. Как же тут оказались, мы так и не поняли, что мы тут вообще делаем. Идти 8-й вагон. Это полтерскейс. По-моему, О, я помню, как мы полтергейст. убивали полтерскейс. Виск надо, когда виск надо закрыть уши. Несется прямо на меня, клацая зубами. Уклониться. Пронзительный визг, закрыть руками уши и ударить. Да. Уклониться. Следи за нашим здоровьем. Уклониться. Описывает круг, я не помню, что. Ничего не делать, по-моему. Клацая зубами. Уклониться. Уклониться будет. Уклонить. 31. Ничего не делать. О. Закрыть руками уши и вот ударить. 60, а у нас Ну, 31. тут ничего не поделаешь. Закрыть руками уши. Рандом очень сильный как-то. Понимаешь? Уклониться. Тут вот, когда она бежит на тебя, все, убили. Давай сохранимся. Хорошо, что надо двигаться дальше. О, Ой, ящик ящик темно-красный. О, сейчас Это аптечка, давай-ка аптечку, да. полутаем ее. В ящике разные медикаменты, аллергия, таблетка. Лежит шприц с какой-то красной жидкостью. Класс. Для чего, интересно, этот шприц? Давай вколем. Мы сохранились, да, вколем? Да, мы сохранились, но мне кажется, это такой, знаешь, он все тебе сразу восстановит. Е-е-е. 120 О, отлично. Здоровье лечилось на 125. Да, это хорошо. Так, ящик с красным 9-й крестом. вагон пошли. 9-й вагон. Тень. Опять какая-то тень. хрень. Тень это прям нехорошая штука. Так, Лучше бы это было опять этот полтергейст. полтергейст. Не, мне призраки нравятся, они, по-моему, тебя особо не бьют. Так, Тут сам плохая. несется на меня. Защищаться, по-моему. Нет, Или уклоняться. уклониться. Ударить кинжалом. Ударить кинжалом. Уклониться. Защищаться. Так, ты следи за нашим здоровьем. Что у нас У нас там? 56 осталось, а не 90. Это печально-то. Уклониться. Защищаться. Ударить У нас кинжалом. 32. Ай, давай лечись. Надо что-нибудь выпить.
Выпили. Давай. Всё, я убил ее. Е-е-е. Так, чемодан. Последний вагон пуст. Да, какой? Последний. Вагон пуст. С кодовым замком. Да. 2794. Так. Бревна. Сейчас там клубится огромный туманный Это нечто. РБ. Это Рейд Босс. Пипец. Что там 27? 2794, по-моему. 2794. Светящийся меч. О, возьмем меч. Так. Осмый у нас такая фигня. Плащ с капюшоном. Плюс 8 к силе ударим мы должны ему. Взять руки. Это максимум, чем мы могли взять? Плащ мы можем одеть? Плащ одень? Он одет Плащ на нас нас? одет. Ну-ка, еще раз наведи. Может, он бак и у нас не одет? Вот написано, что беззащитно. Крестик у нас есть. Да, всего 5 глотков у нас осталось. Что я тебе могу сказать? Печальненькая боль. Убьет нас РБ. Кот подошел в темнота, не нашел меч. Ага. Последний вагон пуст. Огромное нечто. Это кто худшество? Кто худшество? Выкинь деревянную плату. 8 нам не надо, нам надо все выходить. Ну, пошли мочить его. Призрачное чудовище. 300. 300. И бьет он, смотри. 200. Надо сразу выпить, я думаю. Огромное призрачное чудовище. Его щупальца С присосками? Кто же это? Это? Кто худшество? Это хентайное чудовище. Если оно тебя, значит... Тентаклями. С тентаклями. Если оно тебя, значит, присасывает, то получается очень плохо. Что там была за дыра? И эта тварь явно меня заметила. Острыми дымными шипами. Смотри, уклониться, Ну, щас защищаться. Да, я думаю, сейчас ударить мечом. Нет, Так, защищаться давай мы с тобой бухнем. А знаешь почему? Потому что у меня такое ощущение, что он сюда удар нас несет. Так у него 200, сделаем ну-ка. хотя бы 91. Ну, сила удара там, по-моему, не так влияет. Как-то там, если бы было бы Давай 200, у нас защищаться. с тобой жизни нет. Давай защищаться. Я пытался защититься. Призрачное чудовище устроить острыми дымными шипами. Защищаться. 31. Выпускать несколько темных сгустков, тоже устремившихся ко мне. Может, Что надо делать? 31 Там, жизнь. там сохранишь. Ударить мечом, да? Ударим его мечом. Все. Вы слушаете сводку новостей. Владивосток, Москва упал в реку с разрушенного моста в районе... Ни один пассажир не выжил. Нам стало известно, что в поезде ехал разыскиваемый всеми разведками мира киберпреступник Павел Юрский. Это мы, что ли? Но тело найти не удалось. Павел Юрский это... Юрий Павленко? Да, я тоже так думаю. Возможно, труп отнесло течением реки. Информация уточняется. Да, Ну, мы можем переиграть так, типа, хорошую. жизнь загрузка. Так, Подожди, меч мы одели, ты меч хоть- есть. Меч все отделим. Ну Да. что, давай выйдем, попробуем другую тактику, посмотрим, что будет. Ну, у нас, видишь, мало воды осталось. Давай выпьем воды. Так. Я не очень понимаю, вот эти темные сгустки, что с ним? То есть, Давай уклониться попробуем. а мы делали защищаться, Да. а мы ударить делали. Нет, мы делали... Давай делаем уклониться. О, уклонились. Короче, от темных сгустков надо уклониться. Да. Шипы. А шипы надо, наверное, Защищаться. защищаться, Давай потому что попробуем. вряд ли. Нет. Я пытаюсь защититься. Темные сгустки уклониться. Уклониться. Есть, уклонились. Шипы. Может, ударить мечом? Нет. Ого, вот у нас сразу один, смотри. Медлителен, все равно лазать Надо, может быть, надо сила. попробовать еще раз уклониться? Смотри, а если защититься от них? Нет. А еще раз попробуем. Давай пробуем от всех уклоняться. То есть от этих можно, от сгустков уклониться можно, и от шипов, наверное, можно тоже уклониться. Вытяни деревянный платон. Давай проверим. Чудовище вытянул щупальца. О, вот этот ударить надо, Бей его. это точно. 220-300. О, кстати, мы ему неплохо снесли. Да, неплохо снесли. Пей, Если пей. расскажешь, нельзя сохраниться. Давай бухнем. Сохраниться Платон можно. святой водой. Вот так вот. Просто, о. Ну, мне кажется, здесь вряд ли. Ты хочешь что-то уклониться попробовать? Да. Мне кажется, Ну, нельзя давай попробуем. уклониться. Мы что-то раз попытались, там единица сразу стала. Может защищаться? Нет, мы, по-моему, как раз пытались защититься, у нас Как ты треснул. от дымными шипов? Ну, фига Нет. себе, он меня влупил. Видишь, они прошивают меня. Я тебе говорю, я же пыталась уклониться. Сгустки. Вот от этих уклониться. Давай. Вот, это ударить его. Да. 140. Но у нас есть что-нибудь? У нас осталась водичка? Да, полную воды. 4 глотка. Ура! Живем. Так, Может, мы его еще несколько темных сгустков. уклониться. Уклониться, да. Уклониться. Вот это Тут плохо. вот дымные шипы защищаться. Давай. Он бьет тебя, конечно, на 30. Давай. Угу. Сейчас. Пей, пей. Давай бухнем. Оп. Все, будет последний глоток. Оп. Тоня.
Ударить Бей его, мечом. бей. 68 Бей 60. его, бей. Ну, это тут, по-моему, защищаться, да? Что там он хочет? Ну, Шипы, что да, это, защищаться. Убей, Бей его. Все, мы убили его. Убили? Да. Удивительно, что я все-таки смог победить этого монстра. Ну что теперь? Будем сохраняться, нет? Похоже, это не все, что я должен был сделать. Я еще немного постояла, смотрелась вокруг. Если мы вокруг. сейчас сохранимся, воды у нас больше не будет. Заснеженные деревья. Ну и ладно. А что нам? Ты думаешь, мы его лучше убьем? Ну, не знаю, ладно. Вряд ли. Идти в 9-й вагон. Вагон номер Зачем 9. нам? Мы... Что-то мы не сделали, что ли? Не знаю. 8-й вагон. 7-й вагон. 6-й вагон. Стоп-кран. Стоп-кран. Вот, да. Давай остановим его. Нам нужно поезд остановить. Стоп-кран. Дернуть стоп-кран. Все. Фу. Чуть не упал в реку. Тра-ля-ля. Благодаря пассажирам по счастливой случайности, дернувшему стоп-кран и вовремя остановившему поезд, никто не Как пострадал. никто не пострадал? Все же сдохли. Все же трупы. Увы, это имя пассажир мы не знаем. Просто, наверное, он обкурился. Игра, которая... Чудище! Да. Где? Обкурился кальяна. И ему начали мерещиться эти чудища. И он пошел их бить. А Это потом, как в том квесте, да? а потом увидел что-то Это блестящее. люди. Дернул стоп-кран, и по счастливой случайности оказалось, что поезд чуть не упал в реку, но он все-таки спас этот поезд. Да. Хоть и попкурки. Ну, что ты скажешь? Да, что я скажу? Ну, мне кажется, Джента, она что-то ее куда-то поперла в РПГ механики какие-то. Ну, нет, Что знаешь, как что предыдущий кусочек игры, возможно, это прикольно, но опять же, видишь, кусочек, да. здесь такие рельсы какие, что у каждого чудища есть такая очень очевидная механика боя. То есть ты ее поймаешь, и все, моп валится. Да. Моп валится. Ну, нет, ну, с рандомчик здесь, я как понимаю. Не рандом, видишь, Как он например. тебя бьет, например, он тебя может упомянуть хорошо, а может упомянуть. Ну, то есть, когда, например, ты выбираешь правильную стратегию, он тебе, например, дает урон в ответ, но Ну, этот урон небольшой. смотри, Типа, ты правильно выбрал Смотри, стратегию. тут все как бы, видишь, ходишь, собираешь сокровища, как в прошлой игре. Вот прошлая игра, только она была визуальная, прошлая игра на форке. Тоже ходишь, собираешь сокровища и мочишь монстров этими. Тут как бы все то же самое, только в текстовом эквиваленте, скажем так. А по мне так механики боя вот, текстовые, они должны все-таки быть... Во-первых, я вообще текстовый РПГ, честно говоря, не знаю. Очень сложно делать хорошую текстовую РПГ, на мой взгляд, вот им боевки вот эти вот все. Вот, такой бой, чтобы он просто вот, да. Затягивал, да? Да, да. А тут вот, ну, видишь, мы нашли как бы у кого что. Ключик подобрали, Да, каждому подобрали. мобу, облутали их там. Да, Не, подобрали. мобов, кстати, меня облутали. Минус, почему мобов нельзя облутать? Не знаю почему. Ну, как кусочек какой-то игры, да, наверное. Как полноценной игры нет. Потому что непонятно, что он делал в этом поезде. По накурке он там оказался. Да, что-то или мы тоже не поняли тоже, чего он Что это за лавкрафтовские ужасы одолели нашего героя по Малый накурке? ужасы. Шабики и Титаны чудовища. Титаны чудовища одолела его. Вот. Это помнишь, как игра на квестере была? Ведьма, бей левой рукой. Ой, некромант, бей правой рукой. Типа того. Но там хотя бы какой-то особняк, что-то там было, да? Да, Какой-то сюжет там был. Я уж не помню. Вот. Вот. Поэтому пожелаем Адженте, чтобы Довести она эту игру, да. допилила, не важно, не игру вообще, чтобы она брала вот эти механики, пробовала их реально, то есть и в своей РПГ, вот, которые мы все так ждем долго, как она С знает, сюжетом. которые с сюжетом у нее, да, то есть там книга мечей и так далее, чтобы вот эти механики довести до лучшего состояния, как бы вот, может быть, больше вариантов, каких-то вариативностей, то есть Павел Юрский, привет. привет Павлу Юрскому, Юрию Да, Павленко. Юрий Павленко. Ладно, все, и в общем, Ну как- сколько поставим этой игре? Ну, 5 поставлю. Ну да, я думаю, что это как раз для нее самое оно. Да. Думаю, что как раз на 5 баллов. Что-то я хотела еще сказать по этой игре, а что я уже что-то не помню. Ну, Что-то хотела- потом подожди, скажешь, подожди, лично Дженти. подожди. Что-то я хотела сказать по этой игре. Ты обрати внимание, вторая игра у нас сегодня про поезд. Мы сегодня что-то... Поезд остановился. У нас тема Сговаривайся. тем паровозов закрыта сегодня. Да, Один гештальт. гештальт паровозов. Больше на этом крыле, Никаких паровозов. на этом крыле, по-моему, больше нет игры про паровозы. Поэтому обе мы с тобой сегодня прошли. Ну ладно, да. Если вспомню, скажу, пока я что-то не помню, что хотела сказать про эту игру, ну, уже что-то не помню, что хотела сказать. Ладно, все. Ну все, всем пока. Всем спасибо, всем свободны. Да, всем